par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Доброе утро. Bonjour. Как у вас дела? Comment ça va chez vous? Я думаю, что у вас все отлично. Je crois que ça va bien chez vous. Да, слава Богу. Я рад вас видеть всем. Gloire à Dieu, je suis content de vous voir tous. У Бога есть план для каждого из нас. Dieu a le plan pour chacun d'entre nous. Вот слово, которое у меня есть, La parole que j'ai, которое я хотел вам просто поддохновить, que j'aimerais vous exhorter, это что Бог не хочет потерять вас. c'est que Dieu ne veut pas vous perdre. Amen. Amen. Он такой, что Он не хочет вас потерять. Dieu ne veut pas vous perdre. Я хочу, чтобы вы сказали Амен. J'aimerais que vous disiez И Он Amen. так любит нас, Il nous aime tellement, что Он все делает, il fera tout чтобы помогать нас. pour nous aider. Он поставит все его, как называется, ну, кто поможет мне на слово? А? Да, он поставит все, то, чтобы, только чтобы не потерять нас. Il mettra tout en place pour ne pas nous perdre. Скажите мне, что мама делает, чтобы не потерять своего ребенка? Dites-moi, qu'est-ce qu'une maman fait pour ne pas perdre son enfant? Что она делает? Qu'est-ce qu'elle fait? Все делает. Elle fait tout. Она все делает. Elle fait tout. Если врач говорит, ты будешь ложиться, Si le médecin dit que tu ты будешь seras ложиться, hospitalisé, потому что мы видим такой маленький проблем, она будет ложиться, даже сколько можно положиться в больницу. et si le médecin dit que tu dois être hospitalisé parce que nous avons vu qu'avec la grossesse c'est un problème, elle va rester Потому à что для нее l'hôpital. это что-то дороже такое. Parce que pour elle, c'est ce qui est de plus valeureux. Амен. Amen. И то же самое наш Господь. Et c'est la même chose avec notre И Seigneur. Он не хочет нас потерять. Il ne veut pas nous perdre. Особенно если мы пришли к Нему уже. Surtout que si nous sommes venus à lui. Мы уже вступили в Его роем, Et в Его царство. Nous avons déjà mis notre pied dans le royaume de Dieu. Amen. Amen. Я помню, когда я был маленький, Je me rappelle quand j'étais petit, меня чуть-чуть не украли. on allait me voler. Меня 2 раза украли. Deux fois, on m'a volé. 2 раза, вы представляете? Essayez de vous représenter, 2 fois m'a volé. А если мама лежали на позже, как называется, роддом. Et c'est ma mère à la salle d'accouchement. И она меня поставили, ну, как где спать. Et là, elle m'a déposé là où je devais dormir comme un nouveau-né. И я спал как маленький ребенок. Et je dormais comme un nouveau-né. И мама решила пойти, как говорит, на salle de bain, на туалет там. Et maman a eu le besoin d'aller dans la salle de bain. И когда она вернулась, Et quand elle est revenue, она ложила себе, et elle s'est endormie, зная, что ребенок там. sachant que l'enfant était dans le coussin là où elle avait mis l'enfant. Но внутри нее она слушает такой внутренний, который говорит, посмотри на своего ребенка. Et à l'intérieur, elle sentait une voix qui montait, qui disait, regarde, vérifie ton enfant. Посмотри. Regarde. И она говорит, ну, она начала бороться даже с этим голос, Et elle a commencé à se battre avec cette voix intérieure. который говорит, тихо говорит, смотри и смотри. Elle dit, regarde. Но она говорит, ну ладно. Elle dit, ok, je vais regarder. Братья и сестры, Frères et sœurs. когда что-то вам говорит, что-то в сердце, Et quand le cœur vous dit quelque chose, une voix, vous devez réagir. реагировать. Vous devez réagir. Реагировать. Vous devez Вы не réagir. знаете. И она встала Elle s'est mise debout и пошла к ребенку. et elle est partie vérifier son Она enfant. открыла эту штуку, как называется, простынь или как, ну, штука, пеленка или что-то, которое было. Et elle a ouvert là où l'enfant était endormi И là. там было пустой. Et quand elle regarde dans le lit là où il y avait le bébé, il n'y avait plus personne. Ребенок не было. L'enfant n'était plus là. Там были подушки. Là-bas, c'était les coussins. Кто-то сделали, поставили 2 подушки, чтобы увидеть, что это ребенок. Il y a quelqu'un qui a volé l'enfant, mais qui a arrangé les coussins, qui montre comme si l'enfant s'endormait. И мама сразу, представьте ее состояние. Et c'est un peu de vous représenter son état en ce moment. Матери, Les mamans, vous êtes ici. представьте
Tati iyo sastayani. Et c'est un peu de vous représenter son état en ce moment. Anazela krikom. Elle a crié. Ananaja na se klobi ka toritambuili. Elle a appuyé à tous les boutons d'urgence qu'elle pouvait appuyer. Et anina cheletizela tako eta trivo je vais tam balniso. Et il y a eu toute une sonnerie dans tout l'hôpital et on a commencé à rechercher. Donc c'est yara dil sa Belgique. Parce que je suis né en Belgique. Imina gorot Antwerpen. Et dans la ville qu'on appelle Antwerpen. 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 Et tam milice prisli tam sono je n'ai pas pour prescodit. Et là les policiers sont venus pour chercher à savoir ce qui se passe. C'est divers akrili i pastal to kadno shobi ludi vikadili adno miesta. Et on a fermé toutes les portes, il y avait seulement une seule issue là où tout le monde devait partir. Et anabila etajach la katoro kralmina ana pasal mina na yo sumka. Et la femme qui m'avait volé, elle m'avait mis Et il y avait dans son vraiment sac. spal kak manikiribiono. En ce moment, moi, je dormais comme le nouveau-né. Et anina chile praverat. Et ils ont commencé à vérifier tout le monde. Gabriel shona uje prasla uje. On a dit qu'elle avait déjà passé. Donc dota idna jach la uve sota ludi sota pachus vol sota ana. Et il y a des gens qui ont senti que c'est elle qui avait volé. Et so praverat. Et on l'a encore revérifié. Et c'est là où on m'a retrouvé. Et c'est un peu de vous représenter dans quel genre ma maman se trouvait. Elle avait tellement peur, elle a tellement eu mal quand elle m'a volé. Le Dieu ne veut pas te perdre. Et la deuxième fois, et c'était déjà à la maternelle. Et c'était déjà dans notre pays au Congo. Et je disais toujours à ma grande sœur, ne sois jamais en retard. Ne viens jamais me chercher en retard. Et je vois que tous les enfants, les parents viennent les chercher et moi je reste toujours dernier. Il dit, je n'aime pas ça. Ne viens jamais me chercher en retard. Il dit, ok, je viendrai toujours à temps. Et encore cette fois-là, elle est encore venue en retard. Il y a une femme qui est venue. Et qui a parlé avec l'éducatrice qui était là. Et je vais prendre cet enfant parce qu'il y a sa mère qui m'a envoyé venir chercher cet enfant. Frères et sœurs, j'ai fait un tel scandale. Je dis, moi je n'irai pas avec toi. J'ai fait un scandale. J'ai crié. J'ai fait tout pour dire que je ne veux pas aller avec elle. Et là, il dit, mais écoute, la femme, elle ne veut pas aller appeler sa mère. Dès que cette femme est sortie, ma soeur est venue. Ils ont expliqué à ma soeur. Je dis à ma soeur, tu as vu, je te dis de venir toujours à temps. Et à partir de ce moment, elle venait maintenant à temps. Dieu ne veut pas te perdre. J'aimerais que vous répétez cela avec moi. Dieu ne veut pas me perdre. Et il ne va pas te perdre. Et j'aimerais que vous retenez cela dans toute votre vie. Que Dieu ne veut pas vous perdre. Il y a quelques paroles pour vous. Je vais aller rapidement. Exode 14, 14. Là, il y a une autre traduction qui dit: l'Éternel combattra pour vous. Et là-bas il est écrit: et vous, tenez-vous tranquille. Calmez-vous. Il va combattre pour vous. Il va combattre pour vous. Et vous, demeurez tranquille. Don't worry. N'ayez pas peur. Amen. Amen. L'Éternel combattra pour vous. Et si les gens sont contre vous, mais lui, il va combattre pour vous. Il dit, tenez-vous tranquille. Un autre passage biblique qui dit, le psaume 35, 1, la deuxième partie, ô Éternel, viens accuser ceux qui m'accusent, combat toi-même qui me combat. Amen.
Amen. Il va vous protéger. Vous devez le connaître, il va vous protéger. Vous êtes dans une situation ou bien dans un état difficile. Il va vous protéger. Dis que le Seigneur, tu vas me protéger. Répète avec moi, le Seigneur, tu vas me protéger. Je suis convaincu. Tu vas me protéger. Un troisième passage biblique, ça sera Ésaïe 49, 25. Il dit, il dit, voici que dit l'Éternel, les captifs du guerrier qui lui seront enlevés de la proie du tyran. Sur la deuxième partie. Ah, je ferai un procès moi-même à ceux qui t'ont fait un procès et je délivrerai moi-même tes enfants. Amen. Amen. Je ferai un procès moi-même à ceux qui t'ont fait un procès. Il va protéger vos enfants. Vous êtes au travail. Il va protéger vos enfants. Parfois nous allons au travail le matin. Il dit, oh Seigneur, je remets mes enfants en tes mains. Ce sont tes enfants. Protège-les, Seigneur. C'est toi, ce sont tes enfants. Amen. Je ne peux pas protéger parce que je suis dans un autre endroit. Je suis à l'opposé. Mais lui, il m'a promis. Il dit, je ferai un procès moi-même à ceux qui t'ont fait un procès. Il va délivrer nos enfants. Encore un autre passage biblique qui dit, Jean 10, 28. Je leur donne la vie éternelle. Jamais elles ne périront et personne ne pourra les arracher de ma main. Personne ne peut les arracher de la main du Éternel. Vous êtes avec moi? Vous êtes avec moi? Voilà pourquoi Dieu ne veut pas te perdre. Il ne veut pas te perdre. Le dernier passage biblique, Ephésiens 6, 12. Il dit, il dit, nous n'avons pas à lutter contre des êtres de chair et de sang, mais contre les puissances, contre les autorités. Amen. Amen. Et quand tu vas au travail, quelqu'un qui te met la guerre, tu dis, Seigneur, tu es mon protecteur. Tu n'as pas besoin d'aller te combattre avec lui. Parfois tu sais, tu veux te battre, tu dis non. Pourquoi? Pourquoi? Il est celui qui me protège. Amen. Amen. J'aimerais que vous croyiez en cela. Dieu ne veut pas te perdre. Amen. Amen. Les enfants, vous êtes là? Les enfants, vous êtes là? Les enfants, vous êtes là? Et nous allons prier maintenant. Amen. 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 Les enfants, vous êtes là? Invitez les enfants. Corridor там есть. А то одна. Привет. Как тебе дела? Bonjour, comment ça va? Окей. Мы с вами знакомы? Окей. Est-ce que je vous connais? А как вас зовут? Comment vous appelez? Rebecca. Ребекка, окей. Ну что, там есть дети? Est-ce que les enfants sont là? Я Эста видел, Мария видел. J'ai vu les autres. Бог любит наши дети. Dieu aime nos enfants. Et on защищает их. Он сказал, я спасу их. Il dit, je vais les sauver. Я буду защищать их. Je vais les protéger. Viens ici. Потому что он видит будущее. Parce qu'il voit le futur. Il va les protéger. Смотри, как маленький такой Микки Маус. Regardez le petit avec Mickey Mouse.
Regardez-le. Regardez-le. Le potentiel qu'il a. Regardez le potentiel que l'enfant a. Regardez aux enfants. Regardez le plus petit entre eux. Mais Dieu a mis quelque chose en eux. Et voilà pourquoi Dieu les protège. Amen. Dieu les protège. Quand Jésus est parti en Égypte avec son père, et l'ange a dit, prends ton enfant. Parce qu'on voulait lui faire du mal. On l'a pris. Bien sûr que ça fait du mal qu'on a tué d'autres enfants. Mais Dieu ne voudrait pas qu'on les touche. Et personne ne va toucher vos enfants. Vous devrez le déclarer. Seigneur, sauve mes enfants. Sauve mes enfants. Ce sont tes enfants. Au nom de Jésus. Seigneur, nous prions pour nos enfants. Bénis-les, Seigneur. Seigneur, bénis-les. Protège-les. Fortifie-les. On ne peut pas toujours les protéger. Mais toi, protège-les. Seigneur, nous prions pour la parole que nous avons déclarée. Que tu ne veux pas nous perdre. Tu ne veux pas perdre nos enfants. Tu ne veux pas nous-mêmes nous perdre. Bénis-nous. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Acclamons le Seigneur. Есть добрая весть. Il y a une bonne nouvelle. Прекрасная новость для вас. Une bonne, très bonne nouvelle pour vous. Объявлю. J'annonce. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Аминь. Amen. Это самая прекрасная весть, которую только можно услышать. C'est la meilleure nouvelle que tu peux entendre. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Аминь. Amen. И скажи своему ближнему, да, который рядом с тобой, Бог любит тебя. Dieu t'aime. Аминь. Брат мой, Бог любит тебя. Mon frère, Dieu t'aime. Да, тебя Бог любит. Toi, и тебя Бог любит. Et toi, Dieu t'aime. Аминь. Amen. И вас Бог любит. Et vous aussi, Dieu vous aime. Ну, конечно, и меня. Bien sûr, et moi aussi. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Как вы думаете, что я вам скажу еще? И меня Бог любит. Et moi aussi, Dieu m'aime. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Имей постоянно это откровение. Et toujours cette révélation. Имей постоянно это понимание. Et toujours en permanence cette compréhension. Каждый день. Chaque jour. Каждый день. Chaque jour. Имей понимание. Et la compréhension. О том, что Бог тебя не забыл. Du fait que Dieu ne t'a pas oublié. Он с тобой. Il est avec toi. И он за тебя. Il est pour toi. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. О, прекрасно, дорогие Божьи люди. Oh, bien, c'est merveilleux. Скажи, пастор, что такое прекрасного ты нашел? Qu'est-ce que c'est de merveilleux? Вы прекрасное творение Божье. Vous êtes des créatures merveilleuses de Dieu. Амен. Amen. Библия говорит об этом, что мы дивно сотворены. La Bible déclare que nous avons été bien créés. Дивно такое, то есть мы как бы чудесным образом, потрясающим образом сотворены. Et nous avons été créés d'une façon miraculeuse, d'une manière excellente. Как важно, чтобы Il est important que ты в это верил. Que toi tu crois en cela. Ты знал об этом сам. Que tu puisses toi-même le И чтобы тебе не нужно было, чтобы кто-то извне тебе утверждал это. Et que tu n'as pas besoin que quelqu'un à l'extérieur de toi puisse te le confirmer. Дорогие, поверьте, я в это верю в себе. Ты мне не нужно, чтобы кто мне сказал что-то такое, что там Бог тебя любит, или там ты красивый, не красивый. Мне все равно. Я красивый, Бог меня любит, я дивно сотворен. Аминь. Просто, знаете, то, что ты мне об этом не скажешь, от этого меня вообще не убудет. Я знаю об этом. Вот важно, чтобы ты знал об этом. Это сильно, это важно в жизни. Настолько люди иногда страдают именно отсутствием, потому что люди настолько привыкли получать одобрение из внешних, да, правильно? Одобрение, они
No, зависят от одобрения извне. À tel point que les gens sont maintenant habitués à recevoir les confirmations des gens qui sont à l'extérieur d'eux-mêmes. Что, когда этих подтверждений нет, Et quand ils ne reçoivent pas, когда люди им ничего не говорят, quand les gens ne leur disent rien, а у нас, у людей, mais nous les humains, есть такая способность il y a cette capacité не говорить de ne иногда. pas dire Иногда. parfois. И человек, который этим живет, Et la personne qui vit seulement, человек, который от этого зависит, ou bien la personne qui dépend de cela, страдает сильно. il souffre tellement. Потому что ему никто это не сказал. Возможно, сегодня, возможно, неделю никто ему ничего такого не сказал. Parce que personne ne lui a dit cela. Но ты должен знать, Tu dois connaître что ты дивно сотворен. que tu as été miraculeusement et merveilleusement créé. Аминь. Amen. Даже если я тебе ничего не сказал, ты дивно сотворен. Tu as été merveilleusement créé. Аминь. И в то же самое время, даже если ты мне ничего не скажешь, я знаю об этом. Ce même temps, si toi aussi tu ne me dis rien, moi aussi je Я знаю, что я дивно сотворен. sais Аминь. que j'ai été. Вот, имея это понимание, это не самовозвышение, нет. C'est pas le fait de s'élever. Поймите правильно. Иногда дьявол лжет нас. Parfois le diable en train de nous mentir. Это что самозванец, там какой-то, что ты себе представляешь, возобновил. Это нет. Tu proclames, qu'est-ce que tu veux dire par là? Я не возобновил, я просто верю тому, что написано, я просто это проецирую на свою жизнь, и все. Je ne fais pas autodéclaration, mais je crois ce qui est écrit dans la Bible et je déclare cela pour ma vie. Аминь. Amen, c'est tout. Это не моя тема, но C'est pas mon thème. просто такое слово пришло немножко, чтобы ободрить всех нас Pour nous fortifier tous, и просто напомнить то, что уже мы знаем, мы должны знать. nous rappeler ce que nous connaissons, que ce que nous devons connaître. Потому что это большая проблема у людей. Именно это чувство непринятия себя или же неуверенности в себе. N'est pas s'accepter. И иногда это ощущается даже просто так в разговорах. Et parfois ça se sent quand tu parles avec une personne. Просто, что человек сам себя не принимает или сам не уверен в себе. Il ne s'accepte pas comme il est. Пойми, самое важное, Comprends ce qu'est потому что мы хотим, чтобы люди нас приняли. que les gens puissent nous recevoir. Запомни, самое важное. Retiens ce qui est le plus important. Ты уже принят самым важным. Tu as été déjà reçu par celui qui est le plus Христос important. принял тебя. Jésus-Christ t'a reçu. Христос принял тебя. Jésus-Christ t'a reçu, Вадим, accepté. мне все равно, примешь меня или не примешь, меня Христос принял, пойми. Que tu crois ou pas, Jésus m'a déjà reçu. Не, ну это не говорит, что ты не должен меня принимать. Это я это не имею в виду. Я это не имею в виду. Но я о принципе говорю, понимаете? Вот есть принцип. Il y a un principe. Конечно, как люди, мы еще живем в этом мире физическом. Мы же не духи. Nous ne sommes pas des esprits. Скажи по-другому. Мы же не только духи. А то вот хорошо, а то скажешь, о, люди, ты сказал так, а мы... Не. Я думаю, что вы понимаете прекрасно, что я хочу сказать. Мы не только духи. Nous ne sommes pas juste des esprits. Мы также плоть. Nous sommes également И мы также душа. Nous avons aussi une âme. Аминь. Вот в духе мы понимаем это. Но, конечно, как люди, Comme humains, иногда это нам нужно parfois nous avons besoin знать. de cela. Но, когда Дух господствует в нашей жизни, Et quand l'Esprit de Dieu a le contrôle dans notre vie, мы понимаем, что сказали, не сказали, я принят Богом. j'ai été reçu, adopté, accepté par Dieu. Важно, чтобы ты жил с этим пониманием. Il est important que tu puisses vivre avec cette compréhension. Люди Les gens сегодня поют Асана, vont chanter aujourd'hui Asana, завтра скажут распни. demain ils vont dire crucifiez-le. А послезавтра скажут, я и не знал его. Après-demain ils diront que je n'ai jamais connu. О ком ты говоришь? Tu parles de qui? И если твое настроение, твое состояние зависит именно от того, что люди говорят, Et si ton état dépend de ce que les gens disent, то, пожалуйста, будут большие проблемы. là où, s'il te plaît, tu vas avoir beaucoup de problèmes. В Библии мы видим пример царя Саула. Dans la Bible, nous Ну, это не моя тема, но пока иду, тогда иду все равно. du roi Saoul. Когда Quand он должен был ждать, il devrait attendre чтобы пророк помазал его на que царя. le prophète puisse le oindre à la royauté. Вы знаете эту историю, да? Vous connaissez cette histoire-là? Надо было, чтобы они вместе принесли жертву. Il fallait qu'ensemble qu'ils puissent apporter l'offrande.
Nous, потом он решил, он сам принес. Par la suite, il a décidé lui-même de Потому что он ждал, порой не приходит, ждал, но что же, и принес. И какая была причина? Quelle était la raison? Он говорит, ну, народ начал, Il dit, le peuple a commencé à le demander. Ну, как же мне, ну, это же народ, это же... Comment je ne peux pas le faire, mais c'est le peuple, le peuple. То есть, он повиновался больше тому настроению народа. Il a beaucoup plus été influencé par l'état ou bien l'humeur du peuple. Чем то, что пророк, то есть то, что Бог сказал ему делать. Sauf ce que Dieu a dit de faire. Не принести. Я приду, мы принесем вместе. Je viendrai, on va l'apporter ensemble. Такая же ситуация с кем? Cette situation avec une autre personne dans la Bible. Только что я сейчас говорил, этот пример пришел мне в голову, сейчас он пример ушел, но я сейчас вспомню и скажу. Когда люди принимали решение поспешно, Аарон, Моисей поднялся на горе помолиться. Et Moïse est parti sur la montagne pour prier. И возвращается, слышит там танцы, плясы и все остальное. Что творится? Что происходит? Спускается, он там эти камни, бросает, все это разбивает, и потом, когда спустился, Аарон, что? Ты меня тут спрашиваешь, Аарон, что? Видишь этих людей? Все они ко мне пришли. Сказали, этот Моисей, мы не знаем, что с ним, там он, кто его знает, там, вдруг он умер уже, давно уже, поклевали ему там, вороны поели его полностью там. Мы не видим его. Давай, что-нибудь сотвори нам, какой-то, и все, и легче будет нам здесь. Поэтому я им сотворил золотой телец. Почему? Мнение людей. Давление со стороны. Не зависит от этого. Не делай, потому что люди давят. Нет. Делай то, что тебе Бог говорит делать. Аминь. Не давление людей. Не давление человека. Но то, что Бог говорит тебе. Это важно. Поэтому так важно, когда ты ходишь с Богом, ты ощущаешь, ты знаешь, что Бог от тебя ожидает. Когда ты ходишь с Богом, ты знаешь, что Бог говорит тебе. Ты знаешь об этом. Ты знаешь об этом. Ты знаешь, как Он к тебе относится. Ты знаешь, каким Он тебя сотворил. Поэтому все, что вокруг, когда приходят, говорят, что поют, что-то... Послушайте, ты знаешь, в ком ты уверовал. В кого правильно? В кого я уверовал? Как он говорит, что я знаю, ибо я знаю, в кого я уверовал. Вот. В кого ты уверовал? Если ты уверовал во Христа, то знай, что Он любит тебя. Что ты принят им полностью. Вот с твоими плюсами и также с твоими минусами, которые есть. У тебя не одни плюсы. У тебя есть минусы. А у меня вообще, наверное, больше минусов, чем плюсов, наверное. Plus de points faibles que de points forts. А кто-то взяли сидит, пастор, это тебе, а у меня одни плюсы. Ну, есть такие люди тоже. В Царстве Божьем все есть. В Царстве Божьем есть разные люди. В Царстве Божьем есть разные люди. Есть такие, у них одни плюсы. Это ошибка, это ложь. Только один человек имел только один плюс, Иисус Христос. Все остальные имеют минусы. Все, абсолютно все, абсолютно все. Аминь. Итак, дорогие, ну, возвращаюсь все-таки как-то туда, и вот тяну сюда к теме. Это не моя тема, но я туда иду. Ça m'amène là-bas.
O Cristie Biblia говорит нам, что Par rapport à Jésus-Christ, la Bible déclare, в его отечество его не принимали. et dans sa nation, on ne l'avait pas reçu. Особенно там, где он жил, Surtout là в où том краю. dans Потому что для них это был просто сын Иосифа. parce que pour eux, c'était juste le fils de Joseph. Знаете, такие слова, которые даже их страшно произносить. Vous savez, ces genres de paroles, c'est même difficile de les prononcer. Что Иисус не мог там сотворить. Даже страшно сказать, что Иисус не мог сотворить какое-то чудо. Que Jésus ne pouvait pas faire là-bas. C'est étrange de dire cela, que Jésus ne peut pas faire. Мы-то знаем, что Он всемогущий. Nous savons qu'il est le Tout-Puissant. Он всемогущий. Il est celui qui peut tout faire. И мы читаем, Et nous lisons что Он не мог там много c'est là-bas сотворить. qu'il n'a pas pu accomplir les miracles. Почему? Pourquoi? Ну, потому что первый вопрос – это вопрос неверия. Premièrement, c'est la question de l'incrédulité. И второй вопрос – это момент понебратства. Et l'autre côté, c'est la négligence, le manque de respect à celui qu'est-ce qu'il est. Потому что они воспринимали то помазание на нем, как то помазание. Они знали его просто как Иисуса, сына Иосифа, и все, точка. Parce qu'ils n'ont pas reçu l'onction qui était sur lui comme un homme avec l'onction, mais ils l'ont reçu toujours comme Jésus-Christ, le fils de Joseph. Да, он был сыном Иосифа. Oui, il était le fils de Joseph. Но он также был помазанием. Il était aussi loin. Это не был Иисус, это просто обыкновенное имя. Jésus, c'est juste un nom habituel. Он не был единственный Иисус, он в Библии. Il n'était pas le seul Jésus dans la Bible. Имя Иисус, это имя, просто имя. Le nom de Jésus, c'est juste un nom. А его отличало то, что он был Иисус, который Христос, то есть который помазанный. Ça dépend, son nom diffère des autres parce qu'il était le Jésus qui est le Christ, c'est-à-dire celui qui est oint. Вот именно, когда было это откровение, это понимание у людей, что это Иисус, но который помазанный. Et quand il y avait cette compréhension et la révélation aux gens que c'est ce Jésus, mais qui est oint, тогда они могли получать чудеса. en ce moment, ils pouvaient recevoir. Потому что они переставали видеть его просто как сын Иосифа. Ils arrêtaient de le regarder comme le fils de Joseph. Они видели его Ils как le voyaient Мессию, comme le Messie того, которого Израиль ждал. que l'Israël attendait. Но также люди, которые не верили в его миссию, Mais les gens qui ne croyaient pas à sa mission также не могли получать. ne pouvaient pas également recevoir. Потому что они не верили во что то, ради чего он пришел. Parce qu'ils n'ont pas cru en quoi il est venu. Но при всем этом, Dans tout cela, это не мешало Иисусу Христу служить. ça n'a pas empêché Jésus-Christ de servir. Амен. Amen. Поэтому насколько важно, чтобы ты сам знал, кто ты прежде всего. Voilà pourquoi c'est important que toi-même tu saches qui es-tu. Что Бог вложил в тебе. Qu'est-ce que Dieu a mis en toi. Какое твое предназначение? Et quel est ton appel. Что Бог вложил, какие есть там, что там бурлит внутри тебя. Et qu'est-ce qui est en train de bouillonner à l'intérieur de toi. Все могут не знать об этом. Tout ne peut pas le connaître. Другие могут не принимать это. Les autres ne peuvent ne pas les recevoir. Но Mais когда это дано тебе от Бога, именно от ça Бога, a été donné de la part de Dieu. не просто самовнушение и желание, как сказать, превозноситься. Pas juste que toi-même tu te le mets, tu te l'infliges, ou bien le désir de dépasser les autres. Но когда это именно откровение от Бога, который ты получил, Et quand c'est la révélation de Dieu que tu as reçue, то знай, tu dois connaître, знай, tu dois connaître, знай. tu dois connaître Хорошая новость, la bonne nouvelle, что не все это откровение примут. que ce n'est pas tout le monde qui va recevoir cette И révélation. не нужно этому бояться. Et tu n'as pas besoin d'avoir peur de cela. Это нормальное состояние жизни. C'est un état normal de la vie. Амен. Amen. Амен. Amen. Знай это, просто живи с этим. Et tu dois connaître cela et tu dois vivre avec cela. Это должно укреплять твои отношения со Христом. Cela doit venir fortifier ta relation avec Jésus. Чтобы ты больше и больше укреплялся Господом и могуществом силы Его. Tu renforces de plus en plus avec Jésus-Christ et de sa puissance. Мы люди. Nous sommes les... Я не исключаю, повторяю эту сторону, что мы все же нуждаемся в ком-то. Je n'exclus pas le point que nous avons toujours besoin de quelqu'un d'autre.
Даже Иисус Христос. Même Jésus-Christ. Лето вышли прийти Богу, нужен был тело. Pour venir, Jésus avait besoin d'un corps. Лето вышли уйти из этого мира. Pour partir de ce monde. Нужен был Иосиф из Аримафея, который договорился о нем за tombe. Sépulture, non, могилу. Et pour qu'il puisse partir de ce monde, on avait besoin de Joseph qui est venu, qui est parti parler pour qu'il puisse avoir. Потому что когда он испустил дух. Et quand l'esprit est parti. В тот момент до воскресения. Jusqu'à la résurrection. Нужны были люди, которые могли организовать все. Конечно, Бог мог ангел там прийти, взять. Бог все может, но мы читаем то, что написано в Библии. Что был такой ученик, Иосиф из Аримафея, тайный ученик, который пошел, договорился, дали ему тело. Они обработали все, положили в гроб. И понимаете, то есть, конечно, эта сторона есть, мы нуждаемся в людях. Мы не можем говорить, что я дух, я духовный, у меня есть мое призвание, мне больше никто не нужен и так далее. Это ложь, это самовозвышение, это самовнушение, это гордость и все. Tu peux pas dire que je suis un esprit, moi-même je m'en appelle, j'ai besoin de personne. Ça c'est une manière. Но все должно быть сбалансировано, все на своем месте должно быть. Chaque chose doit être à sa place. Amen. Amen. Все должно быть на своем месте. Мы нуждаемся друг в друге. Nous avons besoin des uns et des autres. Мы нуждаемся друг в друге. Nous avons besoin des uns et des autres. Мне нужна твоя улыбка. J'ai besoin de ton sourire. И тебе нужна моя улыбка. Tu as besoin de mon Когда ты улыбаешься, quand tu souris, как сегодня наш брат Рон говорит, он говорит, когда ты улыбаешься, как сказать, ты изменяешься, да, или как же такое ты, что здоровый, да, ты даже становишься здоровым. Quand tu ris, tu deviens même en santé. Врачи, наука это доказывает даже. Et la science l'a même démontré. Что когда ты улыбаешься, как-то что меняется вокруг тебя. И люди меняются вокруг тебя. И ты сам меняешься. Немножко старение, она останавливается. Процесс старения немножко приостанавливается немножко. Потому что постоянно мысли, они как-то здесь нормально, они не натянут. Вот. Аминь. То есть это лучше, чем любые помады, любые кремы. C'est mieux que n'importe quelle crème. Аминь. Amen. Улыбка. Le sourire. Аллилуйя. Alléluia. Пастор, что за тема такая у тебя? Parce que quel est ce thème? Все, что я говорю сейчас, Tout ce que je dis là maintenant, это было о принятии себя. c'était pour que tu puisses toi-même t'accepter. Это просто о принятии себя и о том, чтобы ты знал, кто ты во Et Христе. que tu saches qui es-tu en Jésus-Christ. Ты Божий сын, ты Божья дочь, Tu es la ты fille. принята, Tu as été и ты accepté. принята, Et tu es каким, reçu, какой accepté, ты есть. tel que tu es. Конечно, Бог желает с тобой пойти дальше в отношениях. Bien que Dieu veut aller plus loin avec toi dans la Чтобы relation. происходили преобразования. Et que tu puisses avoir une Да, но transformation. Он принял тебя, каким ты есть. Il t'a reçu, il t'a accepté tel que tu es. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Итак, мы завершим тему за прошлую неделю. Nous allons finir le thème de la semaine passée. Аминь, аминь. Amen. Надежда в безнадежности. L'espoir dans le désespoir. Надежда в безнадежности. L'espoir dans le désespoir. И мы говорим о том, что мы живем в том мире, где мы встречаем людей многих в таких безнадежных ситуациях. Et nous avons dit que nous vivons dans un monde là où nous avons rencontré beaucoup de personnes qui sont dans des situations de désespoir. Когда я говорю безнадежных, я имею в виду, потому что эта ситуация невозможно решить. Это просто для людей их воспринимают таким образом. Et quand je dis c'est une situation de désespoir, ça ne veut pas dire que ce n'est pas une situation qu'on peut résoudre, c'est parce que les gens les perçoivent de la sorte. Потому что, как аксиома, для Бога нет безнадежной ситуации. Comme action, pour Dieu, il n'y a pas une situation qui n'a pas d'espoir. Это как аксиома, это как постулат. C'est comme un postulat. Есть, оно неизменно. Ça existe, mais ça Для ne peut Бога pas changer. нет такой ситуации, которую бы Он не решил.
Pour Dieu, il n'y a pas une situation qui ne peut pas résoudre. Drugim sami cada mi govorim što taka situacija bez nadježna u ciklu gdje значит это то как мы люди в нашем ограничении разума мы так воспринимаем ситуацию. Et c'est quand nous disons que j'ai une telle situation, il n'y a plus d'espoir, c'est comme nous les humains, nous prenons cette compréhension qui disons dans cette situation, il n'y a pas une porte de sortie. Или же когда мы вспоминаем подобную ситуацию, которую мы видели, и исход был плохим, поэтому мы знаем, что раз такая ситуация, точно она безнадежная. Ou bien nous nous rappelons de quelqu'un qui avait déjà une telle histoire ou une telle histoire qui avait une situation, l'issue était négative. Nous disons dans cette situation, l'issue sera négative. Et quand nous disons cela, я не исключаю верующих. Je n'exclus pas les chrétiens. Потому что как христиане, мы также время от времени попадаем в каких-то ситуациях. Parfois, de temps en temps, nous tombons dans des situations. Есть те, которые ничего не проходят. Il y a ceux qui ne passent au travers de rien. У Бога разные дети. Dieu a différents enfants. Есть такие люди, просто им, у меня всегда все хорошо, ничего не прокажу, ну слава Богу, это мы только можем только радоваться с тобой. Pour lequel rien ne se passe dans leur vie, ils ne traversent pas des situations difficiles, tout va très bien, c'est une bonne chose, nous sommes contents pour vous. Но есть те другие, mais il y a d'autres, которые немножко похожи на меня, qui sont un peu semblables à moi, с которыми мы иногда встречаем разные ситуации в жизни. Avec lesquels souvent nous rencontrons différentes situations dans la vie. И важно, il est important, как мы проходим эти ситуации. Comment nous traversons ces situations. Верующие люди, les chrétiens, независимо, peu importe, pasteur, prorok, prophète, Lévite, ceux qui servent ici, le protocole, peu importe. Иногда какие-то ситуации возникают. Parfois, il y a des situations qui s'élèvent. Я убежден, что Бог поможет нам увидеть выход. Convaincu que Dieu va nous aider à voir la sortie. Не просто их обозначать, juste les montrer, но также именно явно показывать. De les montrer directement. Амин. Amen. Амин. Amen. Итак, мы говорили о том, что такое безнадежная ситуация. Et nous disons, qu'est-ce qu'une situation sans espoir? Повторяю, безнадежно именно то, как я постоянно буду повторять, что Богу все возможно, но это со стороны людей, я это не буду постоянно повторять, я не буду. Et quand on dit sans espoir, ça veut dire que c'est la part des humains. Mais je ne vais pas répéter à tout moment qu'il n'y a pas une situation sans espoir pour Dieu. Когда человек теряет ориентир, quand une personne perd l'orientation, когда человек перестает мечтать, et quand une personne arrête de rêver, просто человек даже, он просто перестает мечтать о чем-нибудь. Personne arrête maintenant dans la vie de rêver. Принять жизнь как, есть как оно есть. Il reçoit la vie comme elle vient. Как фатальность какая-то вот. De façon fatale. Что же, что ты изменишь? Je dis, mais qu'est-ce qui va changer? Есть было, не было, как есть. Так и принимаем. C'est comme ça que je reçois. На все воля Божья. Dans tout il y a la volonté de Dieu. Ужасная фраза. Une phrase catastrophique. И правильная фраза вроде бы как. De l'autre côté, on peut dire que c'est une bonne phrase. С другой стороны, ужасная фраза. C'est une phrase qui n'est pas bonne. На все воля Божья, правильно. Dans tout il y a la volonté de Dieu, oui, c'est la vérité. Как вы думаете, эта девушка, которую сейчас недавно зарезали, это воля Божья? Qu'est-ce que vous pensez? La fille qui il y a pas longtemps. Неужели нужно говорить об этом, что на все воля Божья? C'est pas la volonté, c'est la volonté de Dieu. Est-ce qu'on peut dire à toute chose que c'est la volonté de Dieu? 23 года ты сел в метро или как? 23 ans tu es assis dans le métro. Или в трамвае, в общественном транспорте? Ou bien dans un transport public. Мы обычно боимся, детям говорим, не иди там, где больше людей, да? Возьми общественный, там на дороге вечером возвращается, и там место, где будет больше людей, да, чтобы ты не одна шла. On dit aux enfants, quand tu te promènes, va toujours là, il y a beaucoup de personnes, ne va pas là où... Не иди такой дорогой, там, где ты одна там или как, иди там, где люди больше, да, где там светло, иди. Ne va pas dans un chemin là où tu es seul, mais va là où il y a beaucoup de personnes, là où il y a la lumière.
Mais ici, là, qu'est-ce qui s'est passé? Et il y a lumière. Et dans la ville. Et il y avait les gens qui étaient là. Sveti, do sih por esta situacija nam nije prosta, no, ja... Bien, mais cette situation jusqu'à présent me touche. Ja, pravda, ja... En vérité. Ja už nisko raz pisal, ja prosto ne mogu publikovati, ja prosto... No. J'avais écrit beaucoup de fois, je peux plus, j'ai arrêté de publier. goda. 23 ans. Поэтому фраза «на всю волю Божию» оно надо знать, когда ее использовать. Il faut savoir à quel moment l'utiliser. Я не Бог. Je ne suis pas Dieu. Я не знаю. Je ne sais pas. Но на моем уровне, как я вижу, я не могу с таким сказать, что это на всю волю Божию. Ну как? Ну как? Comme je vois, je peux pas dire que c'est la volonté de Dieu. Comment on peut le dire? Но те, которые не знают, возможно, некоторые об этом, я думаю, что большинство об этом знают, но кто не знает, это одна украинка, они убили ее, зарезали, она, это был в трамвай, в метро, это в вагоне метро, и зарезали ее, это все происходило за 40 секунд, за считанные секунды, даже, то есть секунды. Это c'est passé en quelques secondes. Поэтому эту фразу, voilà pourquoi cette phrase, на всю волю Божию, я не принимаю эту фразу всегда. Je ne reçois pas toujours cette parole, cette phrase. Есть то, что Бог обещал жить, жизнь. Бог дал жизнь. Вот что есть воля Божья. Voilà ce qui est la volonté de Dieu. Мы жили долго. Que nous puissions vivre et vivre. Есть какие-то минимальные, которые Бог сказал. А так еще больше есть. Вот воля Божья. Вот на это есть воля Божья. Но когда обрывается таким-то, которым просто какая там всю воля Божья? Et si on arrête, on coupe la vie à quelqu'un, où est la volonté de Dieu dans cela? Возвращаюсь к нашей теме. Вы извините. Когда люди перестают мечтать. Et quand les gens arrêtent de rêver, да, ничего как есть на всю волю Божью. Il n'y a rien, comme ça есть, на tout la volonté de Dieu. Особенно в жизни ничего не получается, весь больной, как нищета, все, ну, на всю волю Божью. Et que dans la vie, rien ne marche, il est tout malade, il est dans la pauvreté. Dit oui, c'est la volonté de Dieu. Да нет. Non, c'est pas la volonté de Dieu. Когда человек перестает мечтать, quand une personne arrête de rêver, это большой сигнал, c'est un grand signal, что человек попал уже в эту яму депрессии. Que la personne est tombée déjà dans ce trou de la dépression. В эту яму безысходности, да, со стороны людей, так повторяю. Du sans-espoir, du désespoir, du côté, du point de vue des humains. И человеку скажет, ну, обычно после этого, ну, жизнь, ну, бессмысленная жизнь, она, ну. Après cela, pour la personne, la vie n'a plus de sens. Послушай, если ты живешь сегодня, si tu vis aujourd'hui, запланируй, вот завтра я встану в магазин, пойду купить хлеб. Planifie au moins que demain je vais me mettre debout, je vais aller au magasin, je vais acheter le pain. Amen. Это уже тебе, это уже как дает тебе веру, что завтра ты встанешь, ты пойдешь за хлебом. Cela te donne au moins la foi que demain tu te mettras debout et tu vas aller acheter le pain. Это не такая мечта там, ну вот завтра, не, завтра утром встану, пойду купить хлеб, потом я туда пойду. Это есть, то есть какой-то план на завтра. Demain, je vais me réveiller, je vais aller acheter. Значит, ты должен жить до завтра минимум. C'est-à-dire que tu dois чтобы купить тот хлеб. То есть жизнь, даже твоя жизнь, она настраивается. Внутренний человек настраивается на это. L'homme intérieur s'arrange par rapport à cela. Но когда мечта умирает, когда люди перестают мечтать, quand les gens arrêtent de rêver. Но почему это происходит иногда? Pourquoi cela se passe? Библия говорит, что надежда, которая долго не сбивается, она томит сердце. Et que le cœur qui attend pendant l'espoir qui est transféré, le cœur devient malade. Потому что, возможно, человек ожидал. Peut-être que la personne attendait. Молился. Il a prié.
No, vedi shu kakota sro, kakota vremea, nici vune prea iscodit. Il n'y a rien qui se passe. I человек начинает его надежда, его вера начинает угасать внутри. Et la foi de l'homme commence à s'éteindre. То, что обычно мы видим внешне, что человек стал таким бледным, даже по глазам, да, видно, что ему нет жизни и так далее, это отражение того состояния, которое уже обосновалось внутри. Et ce que nous voyons de l'extérieur, que la personne est devenue pâle, la personne, les yeux sont devenus fans comme ça montre l'état de son moi intérieur. Потому что какое-то время человек не получает ответа. À un certain temps, une personne ne reçoit pas. Библия говорит, что когда человек какое-то время долго не получает, это в притчах, что это томит сердце. Et quand une personne pendant longtemps ne reçoit pas, ou bien la réponse est déférée, cela rend le cœur malade. А там, где долго томление сердца, là où il y a le cœur qui est malade, потом приходит томление духа. Après, c'est l'esprit qui devient malade. Поэтому voilà pourquoi такие люди, ce genre de personnes, они просто перестают мечтать. Ils arrêtent de rêver. И через время, à travers du temps, у них даже возникает вопрос: если это были христиане, то вообще Бог, есть ли вообще этот Бог где-то? Tu vas commencer à se poser des questions si tu es chrétien. Est-ce que Dieu vraiment existe? Если он есть, s'il existe, возможно, он меня не любит. Certainement, il ne m'aime pas. Он любит других. Il aime d'autres personnes. И мы знаем, что есть враг, Et nous savons qu'il y a дух человеческий, который придет и подтвердит. qui vient pour confirmer cela. Вот, за всю твою жизнь, de toute ta vie, это самая лучшая обсервация, которую ты сделал. c'est la meilleure observation que tu as pu faire. Точно он тебя не любит. Certainement, il t'aime pas. И человек берет это Et la personne prend cela, и начинает жить этим. commence à vivre avec cela. И иногда мы удивляемся, Parfois, nous sommes что ты étonnés. говоришь с человеком, который раньше был верующим, как мы раньше были. Но Qui était par le passé un bon chrétien. ты видишь, что ты начинаешь говорить: только давай не будем о Боге. То есть, Commence à parler avec lui, tu dis, on va pas parler de Dieu. ну, как объяснить, настолько уже внутреннее состояние, À tel point que son état intérieur, то есть человек перестал полностью верить. la personne a arrêté complètement de croire. Поэтому, когда ты начинаешь слушать слово типа о Боге, это его уже раздражает. Cela, ça l'amène à un état qui n'est pas normal. Это раздражение, это сигнал тебе, что внутри там есть полнейшее разочарование в Боге. Cette irritation qu'il manifeste montre qu'à l'intérieur, il y a une grande déception par rapport à Dieu. И разочарование Et la déception, не потому, что человек получил все, что он просил у Бога. parce que la personne a reçu tout ce qu'il a tout ce qu'il a Скорее всего, certainement, есть что-то, которое он не получал долго, il y a quelque chose qu'il n'a pas reçu pendant longtemps qu'il a demandé. и он перестал верить, Et il a arrêté de croire что Бог любит его. que Dieu l'aime. И отчасти Et d'une partie, это вина нас, проповедников. et c'est notre faute, nous les prédicateurs, Отчасти. en partie. Я хочу говорить тебе что-то важное. J'aimerais te dire quelque chose d'important. Как пророк сказал, Comme le prophète a dit, что даже если не будет скота в загоне, même s'ils ne vont pas avoir les animaux qui vont courir, даже если маслина, виноградная плода не дала свой плод, même si l'arbre du vinaigre ne donne pas son fruit, я буду надеяться, я буду уповать на Бога. je vais toujours espérer et je vais faire confiance en Dieu. Аминь. Amen. Я верю, что Бог отвечает на наши Je молитвы. crois que Dieu répond à nos prières. И я не только верю, Je ne crois pas juste, я знаю. je sais. Аминь. Amen. Но Mais вместе с этим ensemble avec cela, я также вижу, je vois également что моя вера в Бога, мое доверие Богу не должен зависеть от того, что я получил или не получил. ma foi, ma confiance en Dieu ne doit pas dépendre de ce que j'ai reçu ou bien je n'ai pas reçu ce que j'ai demandé. Когда я говорю проблема наша вина, как проповедников, Quand je dis le problème ou bien la faute
de nous autres comme les prédicateurs. Знаете, я верю, что Бог отвечает на все наши молитвы. Поймите правильно меня. Que Dieu répond à toutes nos prières. Но если ты искренний христианин, Mais si tu es un chrétien véritable, ты знаешь, tu sais, что, возможно, есть что-то, которое ты можешь до сих пор еще не получил. Tu sais certainement que jusqu'à présent quelque chose que tu pries que tu n'as pas encore. Возможно. Peut-être. Возможно, это не твой случай. Peut-être c'est pas son temps. Я не говорю, что так должен быть. Je ne dis pas que ça doit être. Я говорю, у меня parle есть вещи, которые молитвы до сих пор их нет. Jusqu'à présent, je n'ai pas reçu. А как ты же пастор церкви? Tu es le pasteur de l'église. Ну и что? Mais quoi? Есть вещи, которые я молюсь, до сих пор я их еще не получил. Но это не влияет на мое призвание. Это не влияет на мое отношение с Богом. Я доверяю Богу, я доверяюсь Ему. Послушайте, мы людям проповедуем. Да, Евангелие, победу, все, это правильно. Мы читаем послание Евреям, 11 главу. Nous lisons les livres d'Hébreux, le chapitre 11. Ну, не до конца главы мы читаем. Pas jusqu'à la fin. Мы берем половину главу. Mais nous lisons seulement la moitié. Читайте дальше. Mais lisez jusqu'à la fin. Почему наши темы на вере, на евреи только с первой главы по шестому, вера, что ожидаемого, веру они получили, ну а дальше там же читаем и дальше евреям, что нам написано. Pourquoi quand nous prêchons sur le thème de la foi, on prend Hébreu, on prend seulement le 6 de 1 jusqu'à 6. Таким образом, христиане вырастают такими, как маленькие дети, эгоисты. Я не получил, значит, Бога нету, я не доверяю, все, я ухожу. Dieu n'existe pas, je sors, j'ai plus confiance. Там написано, что есть люди, которые молились, они не получили ответ, но они продолжали верить Богу, и они вошли в славу. И Бог считает это их веру. Et Dieu appelle cela leur foi. Как так? Comment cela? Пастор, ты учишь, чтобы мы не уповали на Бога, ты не понимаешь, что мы проповедуем, наверное. Que nous ne faisons pas confiance à Dieu? Я проповедую, чтобы мы были взрослыми христианами. Много Много уходит из церквей, потому что они разочаруются, потому что именно нами, проповедниками, мы говорим, приходи к Богу, Бог все изменит, все будет лучше. Бог сказал, приходи к Богу, Бог спасет тебя, твое спасение самое важное для Бога. Аминь, прежде всего. Parce que beaucoup sortent de l'église parce que les prédicateurs disent que viens, Dieu va tout faire. Dieu, ce qu'il a promis, tu viens, Dieu va te sauver, c'est ce qui est le plus important. Все остальное, это нам нужно. Богу, Он хочет нам дать, да. Он дает, Он и так дает. Но, дорогие, я говорю, что-то взрослое для тебя. Pour un chrétien mature, pour toi. Мы видим, мы же их встречаем, как наши братья, все, которые раньше ходили, мы встречаемся. Nous rencontrons nos frères et ceux qui venaient par le passé à l'église. А там, ну что там, молились, ну что молились. Дорогие, повторяю, я верю в обетование, я верю в Бога, я верю в Бога, который отвечает, я также верю в Бога, который желает, чтобы я ему доверял до конца. Даже если я не вижу ответа, чтобы я продолжал уповать на Него. Аминь. И даже если я не вижу ответа, я не вижу материального. Знаете, если наша надежда только в этом мире, то мы несчастны все, потому что наша надежда не только то, что в этом мире, а наш якорь – это небеса, это небо. Si notre espoir, notre espérance, c'est seulement ce que nous voyons, si nous ne sommes pas heureux, mais notre ancre, c'est ce qui est en Dieu. Ну, наши проповеди в основном фокусированы на землю. Ты получишь ответ. Бог даст машину, даст дом, Он даст себе, я не знаю, лучше того. Ты будешь богатым, процветающим, и все. Хорошо, и что дальше? Конечно, жизнь станет лучше. Хорошо. Дорогие, а что такое жить с Богом? Проходить иногда то, что мы называем, иметь всякое терпение. Vivre avec Dieu et passer des moments qu'on appelle avoir la patience. Мы забыли такое слово, наверное. Nous avons oublié ce mot. А мы же об этом не проповедуем. Nous ne prêchons pas ce mot. Мы же не знаем, что такое пройти трудности. Nous ne savons pas comment passer, traverser les difficultés. Я не говорю, что Бог не отвечает. Повторяю, как попугай уже повторяю это. Я говорю о том,
Qu'est-ce qui va se passer si tu crois et que tu pries que tu ne reçois pas? Est-ce que Dieu va arrêter d'être Dieu? Non. Non. Il est Dieu. Voilà pourquoi votre sto va venir sur vous. Voici ce qui est important. À quel point tu le fais même quand tu ne reçois pas. C'est comme ça que les adultes, les personnes matures, c'est pas comme ça que les enfants réfléchissent. C'est pas des prédications pour les enfants. C'est pas la prédication. La personne pendant un mois il n'a rien reçu, après il pendant une année. On n'est pas le chat. Il ne reçoit pas. C'est pas en Dieu la raison. C'est pas en Dieu la raison. Est-ce que la raison c'est dans la personne, bien sûr. C'est comme ça que nous prêchons. Si tu n'as pas reçu, ça dit que tu n'as pas reçu, ça dit que tu ne crois pas de la bonne manière. En ce moment maintenant, apprends-moi maintenant comment bien prier et croire. Si je ne crois pas de la bonne manière, montre-moi comment je dois maintenant bien croire. Il y a la question parfois pas de réponse. Il ne faut pas dire que tu connais tout. Et parfois, nous en parlant, les gens, nous les poussons à la dépression. Nous les gens à croire que Dieu doit répondre. Quand la personne n'a rien, il dit qu'il y a quelque chose qui ne va pas lui, la personne commence à... Радовые проклятия, там разрушили за 100 лет, там 7 поколений разрушили все, что мы разрушили. Хорошо, что еще? А те, когда были, у знахаря были, то я уже, знаете, мы, эти люди, а те, когда занимаются магией, читали эти магии, все, давайте разрушим. Боже мой, он уже каждый проповедник тоже, одно и то же ему говорит, разрушим эти магические ходили. Он уже 10 раз разрушили это. Parfois la personne avait par le passé eu des contacts avec... И мы, христиане, знаете, старые, мы просто как бы издеваемся над людьми. C'est comme si on se moque des gens. Потому что ты когда ты гадал на картах. Est-ce que tu avais joué à la carte? C'est ça le problème. Там. Là, c'est là. Давайте откажись от этого, отрекись от этого. Dire à la personne refuse cela, que cela ne vient pas de ta vie. Извини, дорогой пастор, дорогой брат, я уже 10 раз. Mon frère, pasteur, ça fait 10 fois. И я уже даже не занимаюсь, даже не помню, карты не держал, давно не ходил. Как я уверовал. Depuis que j'ai cru. И что? Et qu'est-ce qui s'est passé encore? Просто скажи человеку правду. Дорогой, у Бога есть ответ на твою нужду. Я не знаю причин. Я не знаю, когда это будет. Важно для Бога, чтобы ты держался им, даже проходя эту ситуацию. Дай Богу славу. Это для взрослых людей. Дай Богу аплодисменты, пожалуйста. Дорогие, некоторые вещи, которые сказать, знаете, il y a d'autres choses que je veux dire. Ладно. Иногда, знаешь, такие Бог, целитель, все хорошо, потом мы идем в больницу. Тогда зачем ты пошел в больницу? Parfois on dit que Dieu c'est lui le guérisseur, après on va à l'hôpital. Mais pourquoi on va à l'hôpital? Мы других внушаем, что почему тогда ты пошел туда? Nous inculpons aux autres, c'est comme ça. Mais pourquoi toi tu vas à l'hôpital? Не нужно ничего делать, Бог все делает. Tu ne peux rien faire, Dieu va tout faire. Согласен. Почему на работу идешь? Mais pourquoi on va mener au travail? Дорогие, bien-aimés, отношения с Богом, la relation avec Dieu, чем больше, как бы я, не больше в Боге, но как
как бы по возрасту, да, чем я дольше, да, с Богом, plus tu as du temps dans la relation avec Dieu, чем я plus осторожнее в моих ответах людям. je deviens attentif à mes réponses que je donne à d'autres personnes. Amen. Amen. Я повторяю, я верю, Je répète. Бог отвечает на все наши молитвы. Je crois que Dieu répond à toutes Я nos показываю другую сторону. Je montre l'autre côté. Христос на кресте все совершил, абсолютно все. Jésus-Christ sur la croix a tout accompli. Он нам абсолютно все дал. То есть со стороны Бога нету долгов, ну нету, то есть все дано. То есть мы поняли, нет долгов, мы поняли правильно. Nous comprenons très bien. Со стороны Бога нет долгов. De la part de Dieu, il n'y a pas de dette, il a tout donné. Но бывает так, что Mais il arrive que я повторю себе, есть вещи, которые я молюсь, я еще не получил ces их. choses que je prie jusqu'à présent, je n'ai pas reçues. Конечно, я получил много всего я получил от Бога, слава Богу. Beaucoup de choses de la part Но de есть Dieu. то, Gloire за à Dieu. что я еще не получил Il y a ответ. d'autres choses que je n'ai pas pour le moment reçues. И я повторяю, что я в Боге давно. Je répète que je suis en Dieu depuis longtemps. Теперь, Maintenant, Бог перестал быть Богом? est-ce que Dieu a arrêté d'être Dieu? Нет. Non. Уповаю я на Бога и до сих пор? Est-ce que je continue à faire confiance en Dieu? А на кого еще уповать? Ah, en quoi je vais en faire confiance? На кого еще, если не на Бога? En qui je vais faire encore confiance si ce n'est pas en Dieu? Важно, Il est important чтобы ты никогда que toi, до последнего дня не сказал, это точно Бог мне не даст. que jusqu'à la fin tu ne dis pas que ça Dieu ne m'a pas donné. Амин. Non, amen. Что Он мне не даст. Que lui, il ne me donnera pas. Нет. Non. Всегда должен быть позиция ожидания от Tu es Бога. dans une position d'attente. Даже если 10 лет я молюсь не получил. 10 ans, je prie, je ne reçois pas. Я не разочаруюсь в этом. Je ne serai pas déçu. Я знаю, что Бог отвечает на Je молитвы. sais que Dieu répond aux prières. Я знаю, что у Него уже ответ есть для Je sais меня. qu'il a déjà la réponse. Придет ответ. La réponse viendra. Вот. Именно есть люди, которые умирают в вере. Il y a des gens qui meurent dans la foi. То есть они продолжают верить и в обетование Божие, и в Бога доверяют. Вот христианин должен быть таким. Ils croient dans les promesses de Dieu jusqu'à la fin. C'est comme ça. Есть то, что он уже получил. Il y a ce qu'il a déjà reçu. Есть то, что, возможно, он не получил. Quelque chose peut-être qu'il a Но reçu. состояние веры. Mais l'état de croire Сын человеческий пришед на эту землю. Найдет ли он веру? de l'homme viendra sur cette terre, trouvera-t-il la foi? Веру, которая там говорится. La foi dont on parle là-bas, Не веру в ответах на молитву, на машину, там, на дом, на, носки. Нет, не в это. c'est pas la foi dans Вера в les Него, choses упование на de la Него. maison. Контакт этот вот с Ним, C'est о la чем речь foi идет. de croire en lui, le contact avec lui. Аллилуйя. Alléluia. Откроем Плач Иеремии, 3 главу. Итак, что же, надо чуть-чуть поплачем с Иеремией. On va ouvrir les lamentations de Jérémie. Мы в прошлый раз с вами читали стихи с 17-го. La fois passée, nous 3 главу, 17 по 20 стиху мы читали. avons lu le verset 17. Аллилуйя. Alléluia. Дорогие, это проповедь, повторяю, для вас всех не нужно брать обрывками, да? Он сказал так, не. Надо всегда брать проповедь комплекс, да? В контексте и в комплексе. Et je répète, il ne faut pas prendre juste des morceaux, il faut prendre la prédication dans le contexte et tout au complet. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Итак, Et je lis. кто-то может мне прочитать этот стих 17 по 20, пожалуйста, на Est-ce qu'il y a русском? quelqu'un qui peut lire pour moi le Lamentation du chapitre 3, verset 17 au verset 20? Пожалуйста, кто-то прочтете. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut lire? Может, водичку можно? Чуть-чуть мне вода просто. Чуть-чуть стаканчик, чуть-чуть воды. Мне нужно. Да, 3 глава, Chapitre 3, с 17 по 20 стихи, да. 17 jusqu'à... Плач Иеремии. Не, я так не пью. Дай мне стаканчик. Я забыл о благоденствии, и сказал я: погибла сила моя и надежда моя на Господа. Помысли о моем страдании, бедствии моем, Есть. и желчи. Далее, спасибо. Когда Теперь помнит эта душа моя,
падает во мне. Tu m'as banni loin de la paix. Je ne sais plus quel goût a le bonheur. Alors j'ai dit, c'en est fini de tout mon avenir. Je n'espère plus rien de l'Éternel. Oh, souviens-toi de mon humiliation et de ma vie errante, du poison, de l'absinthe dont je suis abreuvé. Sans cesse, je m'en souviens et j'en suis abattu. Итак, написано здесь. Il est écrit ici. Стих 18. И сказал я, погибла сила моя и надежда моя на Господа. Alors j'ai dit, c'en est fini de tout mon avenir, je ne sers plus rien de l'Éternel. Я в прошлый раз объяснил это, что погибла и сила моя погибла, и упование мое погибло. То есть не то, что погибла и упование, не. Это то есть погибла и сила погибла, и надежда и упование тоже погибло. Спасибо большое. Спасибо. J'avais dit que je n'espère plus en rien, c'en est fini tout mon avenir. Amen. Amen. То есть мы видим, что душа человек просто, как сказать, ну, сдался. Nous voyons que l'âme de la personne s'est rendue. Человек просто сдался. La personne s'est rendue. И именно душа человека говорит. Et là, c'est l'âme de l'homme qui parle. Написано здесь. Il est écrit. И удалился мир от души моей. Стих 17. Le verset 17, tu m'as banni loin de la paix. И стих 20. Твердо помнит эта душа моя. Et le verset 20 dit, sans cesse, je m'en souviens et j'en suis abattu. И здесь написано и падает, то есть именно, тут написано, то есть на французском языке как бы разбит. И душа моя разбита. En français, mon âme est abattue. Вот мы видим состояние души человека. Nous voyons l'état de l'âme d'une personne. Ужас. Никаких надежд на Бога нет. Он говорит, что Бог точно уже не поможет. То есть душа страдает. L'âme souffre. Чуть ли депрессия здесь. Il peut aller même à la dépression ici. Но. Я хочу, чтобы мы прочитали с вами с 21 стиха. Et j'aimerais que nous lisions avec vous le même chapitre, mais à partir du 21. Написано здесь. Вот что я отвечаю сердцу моему. Mais voici la pensée que je me rappelle à moi-même. И потому уповаю. La raison pour laquelle j'aurai de l'espérance. По милости Господа мы не исчезли. Non, les bontés de l'Éternel ne sont pas à leur terme. По милости Господа мы не исчезли. Les bontés de l'Éternel ne sont pas à leur terme. Ибо милосердие его не истощилось. Et ses tendresses ne sont pas épuisées. Милосердие его не истощилось. Ses tendresses ne sont pas épuisées. Аллилуйя. Alléluia. Оно обновляется каждое утро. Elle se renouvelle chaque matin. Amen. Велика верность твоя. Oui, ta fidélité est grande. Господь часть моя, говорит душа моя. Итак, буду надеяться на Него. Le Seigneur est ma portion, dit mon âme, c'est pourquoi j'espérerai en lui. Amen. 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 Итак, я хочу с вами здесь увидеть, как же нам выйти из безысходности к надежде. Et j'aimerais voir avec vous comment sortir du désespoir vers l'espoir. Как же иметь надежду? Comment avoir Но Библия говорит нам, что наша надежда это Христос. notre espoir c'est Jésus. Наша надежда это Христос. Моя надежда это не люди. Mon espoir, Твоя надежда это не люди. Ton espoir, Спасибо за люди, которые расположены поддержать, помочь. Merci pour les gens qui sont tout autour, qui peuvent t'aider et soutenir. Спасибо за каждого из них, которые готовы поддержать, помочь. Слава Богу, это нужно. Даже Христу нужно было человеку Симон, который помог ему отнести крест. La personne au nom de Simon pour lui aider à porter la Он шел к Голгофе, дали ему крест, загрузили ему крест. Et il allait à Он шел. Но потом как-то видишь, он
idiote pas d'être. Hoje tu человек был. Après un certain moment, il tombait, il n'avait plus de force. И взяли из людей Симон, On a pris des gens который помог нести крест Христа. qu'il a aidé à continuer à transmettre. Мы люди. Nous sommes les Мы нуждаемся друг в друге. Nous avons besoin des uns et des В autres. тот момент En ce moment, Христос, Сын Божий, Бога человека, Dieu en humain, но, Mais- будучи во плоти, étant dans le плоть устала. le corps était fatigué. И там Симон, да? Симон. Mais là-bas, c'est Simon. Да, Симон его Симон. звали. Взяли его On l'a pris из народа. du peuple. Помоги. Aide-le. И Симон помог нести крест. Et Simon a aidé à transporter. Поймите правильно, Comprenez très bien. он помог не нести крест, как место избавления, нет. Il n'a pas transporté la croix comme l'endroit du rachat. Нужно понимать правильно. Il faut comprendre. Крест как объект. Ici, on parle de la croix comme un objet. Не в то значение, которое на кресте произошло. Он просто помог, как бы тяжесть, и он поддержал. Поэтому, какой бы ты ни был помазанным, тебе нужен человек. Il a apporté, il a aidé à Мы нужны друг другу. cette croix qui pesait par n'importe quel ancien tu as besoin de quelqu'un qui peut t'aider. Nous avons besoin des uns des autres. И здесь мы читали с вами, Et nous avons lu ici что душа говорила, что я не вижу никакой упования, я не вижу надежды на Бога, все у меня потеряно. Именно душа уже все, она уже dit ici, je ne vois pas l'espoir en Dieu. извилась. Je suis perdu. L'âme est abattue ici. Душа говорит, нет, все, не могу ничего. Là-bas, l'âme dit, je ne peux plus rien faire. Это то, что мы замечаем. C'est ce que nous remarquons. То, что мы замечаем. Ce que nous remarquons. Что пророк, Que le prophète, он не скрывает боль. il ne cache pas le mal. Пророк, Le prophète, он не скрывает, что болит сердце. il ne cache pas que le cœur fait mal. Как мы христиане. Comme nous, les chrétiens. Нельзя говорить, что так, это плохое, это негативное исповедание. Но когда ты к врачу идешь, врач тебя спрашивает, что с тобой? Что ты говоришь? Faut pas dire que c'est pas comme ça, on va dire que c'est une mauvaise déclaration. Mais quand tu vas voir le médecin, quand ça ne va pas bien, il te pose la question, qu'est-ce que toi tu réponds? Давайте будем, если мы супер духовными, не говорит, это негативные слова, не говорит. Хорошо, мы идем к врачу. Он говорит, ты пришел ко мне, да, что с тобой, господин? Et souvent nous partons voir le médecin, tu es malade, tu lui poses la question, tu viens me voir, qu'est-ce qui se passe avec toi? А я проходил мимо. Решил поздороваться. J'ai décidé de passer, te dire bonjour. Ждал полгода встречи с тобой, J'ai attendu 6 mois pour te rencontrer, чтобы с тобой поздороваться. pour te dire bonjour. И как дела? Et comment ça va? Хорошо. Il dit ça va bien. Ну пока. On dit ok, au revoir. Знаете, иногда, когда христиане себе творят такие супер духовные, я смотрю, Parfois les chrétiens montrent un état de super spirituel quand je vois. ребята, дорогие, извините, не ребята, дорогие братья и сестры, Bien aimé. братья и сестры, Frères et sœurs, нам нужно быть... Христианство – это не игры. le christianisme c'est pas un jeu. Кто болеет, я помню, что когда начали пробуждение, кто болеет, выходите, за вас помолимся. Je me rappelle au début du réveil, s'il y a quelqu'un, on dit qui est malade, sortez, on va. Люди выходили молиться. Les gens sortaient en prière. Я до сих пор помню эту историю с нашей церкви. До сих пор помню эту историю. Мы на сцене. Я пел в хор. Я пел в хор. Ah, moi je chantais dans la chorale. И проповедник к нему подходит. Et le prédicateur vient. Проповедник Карл Густав Северин. Karl Gustaf Severin. А он такой с юмором. Он... Il est toujours avec un peu d'humour. Он говорит, а что с тобой? Il dit qu'est-ce qui ne va pas avec Зачем toi? молиться? Il dit pourquoi on doit prier pour toi? Я уже исцелена Господом. Мне ничего нету. Guéri par le Seigneur, il n'y a plus rien. За что мне молиться? Qu'est-ce que je dois prier pour toi? Не, я исцелена. Он говорит, он берет микрофон. Дорогие, если вы уже исцелились, все, вы нормально, не выходите сюда. Il dit frères et sœurs, si vous êtes déjà guéris, Выходят сюда те, которые нуждаются в исцелении. ceux qui viennent ici, c'est ceux qui ont besoin de la guérison. А говорит ли это, что мы не исцелены в Боге? Est-ce que cela veut dire que nous ne sommes pas guéris en Dieu? Мы исцелены во Христе. Nous sommes Аминь. guéris en Jésus-Christ. Поэтому признать наличие какой-то ситуации не означает, что у тебя нет веры. Reconnaître la présence d'une situation ne veut pas dire que tu n'as pas eu la réponse. Что у тебя нет Et веры. que tu n'as pas la foi. Нет, я так Non, не говорю. j'ai pas dit ça. Мы же идем к врачам, Nous allons voir des médecins. мы идем в банк, Nous allons à la banque. мы хотим кредит взять. Nous voulons prendre les crédits. Что у тебя нет денег. Quoi, tu n'as pas l'argent?
Христос тебе все деньги дал уже. Jésus t'a donné tout l'argent. Да? Oui. Я знаю об этом. Je sais cela. Но тогда что ты пришел сюда? Mais pourquoi tu es venu ici à la banque? Дорогие, Bien-aimés. то, что я говорю, это не чтобы смущать кого-то, Ce нет. que je dis, c'est pas pour mettre mal à l'aise. Есть то, что называется здравость. Mais il faut avoir un équilibre dans la manière de Есть здравость в Боге. il y a la Потому что мы выходим абсурдными, мы выходим такими глупыми. Когда со стороны ты на такого человека смотришь, ты смешно. et tu regardes et c'est drôle. И он думает, что такой христианин великий, все, ты смотришь. Un grand chrétien comme ça, très grand. Потому что нету здравости. Parce que dans la réflexion, Пророк здесь, он не отрицает. Он говорит, что я не верую, мне все плохо. il dit tout va. С 17 по 20 стиха, вы там посмотрели, он говорит, я перестал даже верить, все, ничего не получается. Il n'y a rien qui me Вот fonctionne. эта душа говорит так. Но с 21 стиха Mais à partir du что-то происходит. Qu'est-ce qui se passe Что-то là-bas? происходит. Il y a quelque chose qui se С 21 стиха написано здесь. Il est écrit, Вот что я отвечаю сердцу моему. voici, je me rappelle ceci à ma pensée. Смотрите, что происходит. Qu'est-ce qui se passe? Душа, сердце жалуется. Le cœur, l'âme est en train de se plaindre. И с 21 стиха. À partir du verset 20, Теперь что происходит? Вот что я отвечаю сердцу моему. voici ce que je réponds à mon cœur. То есть, Ça veut dire, ты сказал то, что нужно говорить. tu as dit tout ce qu'il faut. Это состояние твоей, это душа, состояние. C'est l'état, c'est ton âme. Но потом я тебе начинаю говорить обетование Божье. Maintenant, je commence, Я себе самому говорю. je commence à parler Да, même les promesses de ты Dieu. себя плохо чувствуешь. Oui, tu te sens. Да, ты сейчас болеешь. Tu es malade. Да, но Mais Христос умер за тебя. Jésus-Christ Христос умер, чтобы ты не болел. Jésus est mort. Христос умер. Да, сейчас у тебя финансовые трудности. il est mort pour que tu puisses avoir. Да, ты нуждаешься сейчас. Oui, tu en as besoin. Но Слово говорит о чем? Parole déclare. Что говорит Слово Божье? Parole Что déclare. и Христос обнищал ради тебя, чтобы ты обогатился. C'est ta pourvu Что pour que Бог tu t'enrichis. восполняет все нужды твои. Dieu remplit à tous tes besoins. То есть, мое сердце, то есть я начинаю говорить моему сердцу. Moi, je commence à parler à mon cœur. Сердце, которое жаловалось только что. Le cœur qui tout à l'heure était Тогда мой настоящий я, мой дух, Maintenant, mon он говорит, нет, послушай, да, слава Богу за этого врача, за его помощь, слава Богу. Но знай, что Христос, он уже исцелил тебя. a déjà guéri. Спасибо, что он есть врач. Бог дал ему знания. Он учился, он может помочь. Но посмотри теперь. Иисус умер, чтобы ты не болел. Jésus est mort pour que tu ne sois pas malade. Аллилуйя. То есть ты начинаешь сердце, ты говоришь своему сердцу, ты говоришь неправильно. Tu ne parles pas correctement. Потому что есть обетование. Parce qu'il y a les promesses. Потому что есть слово. И дальше написано, вот что я отвечаю сердцу моему. Il dit, je me rappelle ceci à ma pensée. Потому уповаю. C'est pourquoi j'ai По милости Божьей мы не исчезли. Par la grâce de Dieu, nous non. То есть милость Божья. Il y a la grâce de Dieu. Есть милость Божья. Il y a la grâce de Dieu, la miséricorde de Dieu. Второе. Deuxièmement. Ибо милосердие его не истощилось. Второе, милосердие Божье. Et deuxièmement, ses bontés ne sont pas épuisées. Амен. Amen. Есть его милость, есть его милосердие. Il y a ses bontés. И оно обновляется каждое утро. Это милосердие. И третье, верность его велика. Et sa fidélité est grande. Амен. Amen. То есть милость, есть милосердие и есть его верность. Il y a la miséricorde, il y a la bonté de Dieu et il y a sa fidélité. Это я начинаю говорить моему сердцу. Moi, je commence à parler. Это я говорю сердцу, C'est moi qui parle. который только что жаловалась. Qui tout à l'heure murmurait. Я говорю сердцу моему. Dis à mon cœur. И 24 стих. Le verset 24. Господь часть моя. Le Seigneur est ma portion. Теперь смотрите. Regarde maintenant. Теперь смотрите внимательно. Maintenant, attentivement. Смотри. Господь часть моя. Le Seigneur est ma portion. Кто говорит об этом? Qui dit cela? Душа. Mon âme. Извините, это не та душа, которая только что кричала, падала, плакала. Cette âme qui tout à l'heure criait, qui était abattue. Итак, душа плакала до этого. Et l'âme pleurait avant ça. Душа плакала. L'âme pleurait. Теперь сердце говорит, он начал говорить своему сердцу. Le cœur dit, Есть милосердие Божье. il y a la miséricorde de Dieu. Есть милость Божья. Il y a la bonté de Dieu. И есть его верность. Il y a sa fidélité. Они есть. Et il existe.
И та же душа, которая плакала только что, le même âme qui priait tout à l'heure, начинает говорить другие слова. Что говорит? Теперь Господь часть моя говорит, душа моя. А до этого он говорит, что я потерял веру, я не верю уже в чудеса, ничего. Теперь душа, та же самая душа. Это не другая душа. Та же самая душа. Начинает говорить, Господь часть моя. Seigneur ma portion. Итак, буду надеяться на Него. C'est pourquoi j'espérerai en lui. Дальше стих. Благ Господь к надеющимся на Него, к душе ищущей Его. Le Seigneur est bon pour ceux qui s'attendent à lui, pour l'âme qui le cherche. Что произошло? Qu'est-ce qui s'est passé? Простым словом. Римлянам 12 глава. Romains 20. 12 глава. 12. Первый, второй стих. Обновление ума. Le renouvellement de l'intelligence. Посредством слова. Par la parole. Слово. La parole. Слово. La parole. Слово. La parole. Слово поменяло исповедание. La parole a changé la manière de déclarer. Душа, которая жаловалась. L'âme qui murmurait. Но потом будет сказать, душа, что с тобой? Что происходит? Есть милость Божия. Есть милосердие, которое обновляется каждое утро. Неужели сегодня ты не заметил ничего? Что милость обновилась? Неужели сегодня ты не видел, что Бог благ тебе? Что ты проснулся? Что ты дышишь? Неужели ты ничего не заметил? Et que tu n'as rien remarqué? И когда все происходит, потом душа поняла, нет, это не так. И душа начала говорить, душа начала говорить о Боге, что я буду надеяться на Бога. Я буду надеяться. Та же самая душа. Дорогие, вот о чем и речь. Вот о чем речь идет. Тот же самый Петр, который говорил маленькой девочке, что я не знал его. Я не знаю его, этого Иисуса Христа. Когда он грелся у огня, он боялся. Тот самый Петр, он говорит, я не знал его. Потом Иисус приходит. Это обновление его. Обновление происходит. Петр, паси овец моих. Паси овец моих. И в Деянии апостолов мы видим. Тот же самый Петр, он встал. И он говорит, того Иисуса, который вы убили Иисуса Христа. И Бог воскресил его из мертвых. Vous avez tué Jésus, Dieu l'a ressuscité. Тот же самый человек, который только что предал, горько плакал. Иисус обновил его. И мы видим, что он встал, написано, что он встал, и с ним 12 или 11. Он встал и начал проповедовать. И тот день покаялась душ около 3000. Il a commencé à prêcher, il y a 3000 âmes qui ont donné leur vie au Seigneur. Есть что-то, когда меняется здесь обновление. Аминь. Есть что-то, когда обновление происходит. Когда обновление происходит. Дорогие, как же происходит обновление? Как же? Мы обновляем разум посредством пребывания в Слове Божьем. Когда мы общаемся с Богом. Вот происходит обновление. Происходит обновление нашего ума. Что такое обновление ума? Очень просто. Мы начинаем думать так, как думает Бог на ситуацию. Мы начинаем относиться к ситуации точно так же, как Бог к этому относится. То есть наш разум, наш ум, он позиционируется на волне Бога и смотрит на ситуацию. Аминь. Наш происходит обновление. Обновление происходит. И мы начинаем думать, смотреть на ситуацию, точно как же Бог на это смотрит. Скажите мне, что изменилось между 20 стихом и 21 стихом? Dis-moi, qu'est-ce qui a changé entre le verset 20 et le 24e? Та же самая душа, тот же самый человек. Même âme, même personne. Le renouvellement de l'intelligence. Обновление. Le renouvellement. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Обновление. Le renouvellement. Обновление. Le renouvellement. Обновление. Le renouvellement. Обновление Le ума. renouvellement. Тот же самый
Fama. Le même Fama. Который говорит. Qui disait. Пока не вижу, не поверю. Tant que je ne vois pas, je ne vais pas croire. Но когда он видит Иисуса Христа, et quand il a vu Jésus-Christ, когда он делает все эти эксперименты, и там совает свои там пальцы, там рубль, все, и потом говорит, Господь мой и Бог мой. Et mon Dieu. Амен. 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 Дорогие, есть что-то, которое происходит, когда наш разум обновляется. Мы начинаем по-другому, на ту же самую ситуацию. Мы понимаем, что Бог не мертвый Бог. Мы знаем, что Его обещания, они исполнятся. Если Бог сказал, это да и аминь. И если я сейчас еще не получил, это ничего не значит. Я продолжаю верить моему Богу. Я продолжаю доверять моему Богу. И ты тоже продолжаешь доверяться Богу. Потому что Бог обязательно исполнит то, что Он сказал. Твое сердце. Ты меняешь. Поэтому ты смотришь человека. Как в том псалме. Какой номер? Когда написано, что когда я видел благоденствие нечестивых, я там плакал, я рыдал. Кто помнит псалом? Но доколе я не вошел во святилище. Jusqu'à ce que je suis rentré dans le Saint des Saints. И когда он вошел во святилище, quand il est rentré dans le Saint des Saints, il est rentré dans le Saint он понял, il a compris, Боже мой, что творится? На что они уповают? Ils mettent leur confiance. Сразу поменялось. Ça a changé. Было до святилища, il y a avant le Saint des Saints и после святилища. Et après le Saint des Saints. Если найдешь, скажи, пожалуйста. Было до святилища, il y avait avant le Saint des Saints и после святилища. Et après le Saint des Saints. Псалом 72, 17. Он написано, что я как сказал, завидовал беззаконник. Я смотрел на них и так. Доколе я не вошел в святилище. Псалом 72, 17. Доколе не вошел в святилище Божие и не... стих до этого, 16 стих. Juste à ce que lorsque j'ai réfléchi pour... И думал я, как бы уразуметь это. Но это трудно было в глазах моих. Ему было трудно понимать, как это так. Читайте эти псалом. Там написано, что я служу Богу. Мы все делаем. Страдаем. Не хватает денег. То нету. А эти, которые... Там прямо написано такие слова. Жируют. Да, прямо там написано, что там... Что глаза уточняются. Они живут на распашку. Хотя они не верующие. Как это так? Он чуть ли в депрессию попал. Il allait tomber dans la dépression. Доколе не вошел во святилище. Il va rentrer dans le Saint des Saints. Теперь стих 18, пожалуйста. Le verset 18. Так, на скользких путях поставил ты их, и не изрыгаешь их в пропасть. Теперь его разговор начинает меняться. Maintenant, il dit, quoi qu'il en soit, tu les as mis en des lieux glissants. И если мы читаем дальше, там мы увидим, что там дальше написано. Дальше дом и псалом. Qu'est-ce qui se passe là-bas? Где ключ? Où est la clé? Где ключ? Où est la clé? Святилище. Le Saint des Saints. Он вошел во святилище. Il est rentré dans le Saint des Saints. А что там есть во святилище? Qu'est-ce qu'il y a dans le Saint des Saints? Написано, да приступаем с дерзновением во святилище. Аллилуйя. Avec courage dans le Saint. Это место, где ты и я мы получаем помощь. C'est l'endroit là où toi. Это место, где ты и я мы получаем поддержку от Бога. Là où nous recevons le soutien de Dieu. Да приступаем с дерзновением. Поэтому, когда какая-то ситуация происходит негативная, заходи во святилище. Заходи во святилище. Общайся с Отцом. Поговори со Христом. Святилище – это место ответа. Святилище – это место чудес. Святилище – это место, где ты еще раз убеждаешься в обетовании. То есть, как бы ты обновляешься. Потому что когда ты начинаешь молиться Богу во святилище, Бог приходит в своей любви. Он приходит в своей любви. И ты начинаешь понимать. Боже мой, какой я мерзкий человек. Как я мог сомневаться? Как я могла сомневаться? Как я мог? Боже, прости меня. Ты же любишь меня. Все, что ты обещал, это да и аминь. Ты мой Бог. Как же? Святилище. Это место, где все меняется. Дорогие, заходи почаще во
uswatilishe. Dans le sein. Zakadi uswatilishe. Dans le sein. Zakadi uswatilishe. Dans le sein. Biblia говорит, да приступаем с дерзновением. Dit qu'on rentre avec. Ты приглашен туда с дерзновением, заходи. Не бойся ничего. Ты идешь к своему отцу. Va avec ton père. Аллилуйя. Alléluia. Да приступаем с дерзновением во святилище. Dans le sein. Для чего? Чтобы получить помощь. Pour recevoir de l'aide. Благовременную. En son temps. Своевременную. En son temps. Итак, дорогие, Bien-aimés. душа меняется, L'âme change. когда мы слово слушаем, Et quand nous écoutons la parole. когда мы повторяем Слово Божье. Quand nous répétons la parole de Dieu. То, что мы читали, что Он начал говорить своему сердцу, Ce qu'il a dit это à son Слово. cœur. Но здесь также мы видим в этом примере в Псалме 72, Nous voyons dans cet exemple du psaume 112, 113. 72, когда до 17 стиха Jusqu'au verset 17. есть 17 стих, Et il y a le verset 17. и есть с 18 стиха и ниже. Et il y a à partir du Контраст между двумя. il y a un contraste entre les deux. Почему? Pourquoi? Потому что есть посередине святилище. Parce qu'au milieu, il y a le sein. Это молитва твоя. Это молитвенная жизнь. Перестань плакать и плакать и всем рассказывать все, что нужно. Начни молиться. Приходи к Богу, который есть ответ. Не всегда у мужа есть ответ. Не всегда у жены есть ответ. Но у Бога всегда есть ответ для тебя. Toujours la réponse. Заходи во святилище. Иди к Нему. Va chez lui. Есть момент, когда человек не может помочь. Il y a des moments où un humain ne peut pas t'aider. Вы не знаете об этом, читали об этом в Библии? Tu sais pas, tu n'as pas lu ça. Помните Анна и Элькана? Anna, la femme de Elkana. Он сказал, дорогая, что я могу делать? Все, я даже себе отдам тебе, но не могу, ну что могу? Что мне? Детей, как я тебе их дам? Je peux pas te donner. Ну нет, ну что силою? Je n'en ai pas. Qu'est-ce que je peux faire? Я и так кормлю тебе 2 раза больше. Ça dit moi, je donne plus que 2 fois. Купи тебе 3 машины уже. Je dois t'acheter 3 fois. То, что могу, я делаю, я даю. Moi, je peux faire, je fais. Но есть то, что я не могу, я не могу, я не Je могу. ne peux pas faire. Есть Бог, который может. Есть Бог. Есть Бог, который может. Есть Бог, который может. Есть Бог, который может. Есть Бог, который может, дорогие. Есть Бог. Есть Бог. Есть Бог. Есть Бог. Я говорю тебе, есть Бог. Есть Бог. Есть Бог. Есть Бог. Есть Бог. Есть Бог, который может, дорогие. Есть Бог. Он может. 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 Когда ты заходишь в святилище, ты просто понимаешь. Ты просто понимаешь. О, Господь, ты жизнь моя. Ты моя защита. Ты мое упование. Ты мое прибежище. Что сделает мне человек? Я не боюсь зла. Я не боюсь. Ты со мной. Ты знаешь, что Бог с тобой. Ты знаешь об этом, что Бог с тобой. Когда ты входишь в святилище, дорогие, когда мы входим туда часто, ты не будешь обижаться на братьев и сестер, что он мне не позвонил, он мне не услышал, он мне не помог. Нет, нет, нет. Заходи во святилище. Заходи во святилище. Заходи во святилище. Аллилуйя. Дорогие, наше место это святилище. Это не место, где мы Бога выкручиваем руки, нет. C'est pas un endroit là où nous tournons les doigts ou bien les pouces de Dieu. Нет. Non. Все, что Бог дал, Ce que Dieu a donné, даже до святилища, même avant le Saint des Saints, это твое уже. ça t'appartient déjà. Но просто когда мы заходим в святилище, Mais seulement quand tu rentres dans le Saint, немножко мы опять как бы, ну, как перестраиваем, то есть Бог как бы мы понимаем, это же мое, это же Бог мне дал. il y a le renouvellement d'intelligence, nous comprenons, ça m'appartient. Меняется Ça change наше мышление. notre intelligence. Когда читаешь Псалом 72 внимательно, Nous regardons le psaume 113, пока он во святилище был, tant qu'il était dans le Saint des Saints, он же не стал богаче, чем мирских. il n'est pas devenu plus riche que ceux qui étaient dans le monde. Но Mais Бог показал ему, Dieu lui a montré, он сказал, я зря их завидовал. il dit, oh, c'était pour rien que j'étais en train de И les envier. les envier. Я зря. Il dit, c'était pour rien. Bon. Он понял, Il a compris что он имеет. ce qu'il a, Это несравненно больше и лучше, c'est beaucoup plus et mieux чем то, что они имеют. que ceux qu'ils avaient. Но он это уже имел до этого. Eux, ils avaient ça avant tout ça. Но когда он потом
Il a tellement regardé à ces choses. Et il a oublié ce qu'il avait. Que son focus était sur ces choses, pas sur Jésus, pas sur les promesses. Il continue à rentrer dans le sein des cieux. Dieu l'a aidé à nettoyer ses lunettes. Et ce qui les écailles sont tombées. Comme l'apôtre Paul, les écailles sont tombées. Il a commencé à voir d'une autre manière. Oh, c'est moi. J'étais en train de le persécuter. Et je l'ai tué même. Et quand les écailles sont tombées de ses yeux, il a compris. Oh Seigneur, qu'est-ce que j'ai fait? Bien, le Saint des Saints. Le Saint des Saints bien-aimés. Nous allons prier. Alléluia. Diz Gaspar. Tu es parmi nous, Seigneur. Твои обетования, Tes promesses, Твои обещания Tes promesses для нас pour nous. это да и аминь. Amen. Спасибо тебе. Merci, То, что ты обещал, Ce que tu as оно уже исполнено в Cela est духе. déjà réalisé. И мы верим, Господь, что они исполнятся в нашей жизни. Мы их уже принимаем верою. Nous le recevons. Мы принимаем это верою. Аллилуйя. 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 Во имя Иисуса Христа. Дайте Богу большую славу. Аллилуйя. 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 Alléluia. Alléluia. Asante Mungu saslavu. Acclamons le Seigneur. Mwani tepisiane pajabu za minutku. Asseyez-vous s'il vous Ya plaît. mdo chilbuista pato sa vreme uje niema. Uje mala vreme. Slova katulia katika mgavarite ta slova disitinu. J'aimerais vous parler de la dîme et des offrandes. Это очень интересно. C'est intéressant. Знаете, я помню, когда мы жили когда-то со своими братьями и сестрами. Et je me rappelle quand nous vivions avec nos frères et nos sœurs. И мы заметили, что мы сняли одну квартиру. J'ai remarqué quand vous prenez en location un appartement. И мы стояли. Et nous étions debout, nous И attendons. вдруг у меня идея. Après, j'ai eu une idée. Ребята, платить, кто будет платить? Les amis, qui va payer? Они посмотрели на меня. Ils m'ont regardé. У нас было 3 комнаты. On avait 3 chambres et chacun avait sa chambre. А каждый тенец имеет финансы руками. На кармане. Chacun avait l'argent dans la poche. Каждый думал о своем. Et chacun pensait à ces Каждый, я choses. À вам lui. говорю, мы так думали о своем. Et chacun pensait à ces choses. То купить. Achète ça, У нас achète ça, было achète все ça. финансы Mais в кармане. l'argent c'était dans sa Вдруг у poche. меня появилось такое откровение. Et là j'ai reçu une révélation. Оплатить за квартиру кто будет? Et qui va payer pour l'appartement? И они посмотрели на меня тоже. Ils m'ont regardé. И потом мы решили добавить каждый. Ты такой, ты даешь так, ты такой, я даю. И мы собрали деньги за первый месяц, чтобы платить за Et квартиру. nous avons décidé de payer ensemble. On a regroupé l'argent Вы pour со avoir мной? l'argent du premier mois. Братья и сестры, как сегодня пастор, мне очень нравится наш пастор, он очень, ну, как слово сказал, любимая, никак, он не то, что там супер духовный, но хочет показать нам, что мы человек еще, мы живем здесь. Это то же самое, что когда мы приходим к Дому Божьему, да, мы должны понять, что мы приходим в какую-то зале, да, мы приходим в какое-то место, правильно, да, мы приходим в уютное место, да, мы должны не быть, что сам Бог будет платить за квартиру, сам Бог будет платить за электричество. Это же мы. C'est nous qui payons. Вы со мной, да? Это то, что, ну, сосед по... Et Dieu, c'est le voisin qui va payer. Пусть сосед поймет меня, но я все равно le не voisin смогу. me comprend. Это же наш. Аминь. Поэтому, когда мы начинаем понимать это, когда мы более понимаем такие вещи, quand nous commençons à comprendre ces choses,
Quand le monde fait compte, ils prennent en location une bâtisse, ils commencent à réfléchir comment ils vont payer pour ça. C'est comme nous vivons dans un appartement. Ceux qui habitent dans l'appartement, qu'est-ce qu'on fait? On pense comment payer pour le mois prochain. Il y a d'avance, il y a platitude. Il y a des concrètement, nous comprenons la même chose dans la maison de Dieu. Amen. Amen. La même chose. Finance pour papa Dieu, ce n'est pas les finances viendront du ciel. La même chose. Amen. Amen. Voilà parce que l'église a un besoin. Et quand nous le faisons, c'est une action c'est un acte de fidélité. Une action de foi. Que Dieu va nous bénir obligatoirement. Mais nous sommes dans la famille. Amen. J'aimerais que nous apportons et nous allons apporter nos offrandes, comme Dieu déclare dans sa parole. Apporter dans ma maison, dans la maison du trésor, tous les dîmes et les offrandes. Et vu quand tu termines prosta menez-moi à l'espérance dans cela. Amen. Amen. Et je vous montrerai. Amen. Tentez-moi de la sorte. Voilà pourquoi je vous invite. Michael. Amen. Je dis tentez-moi de la sorte. Amen. Et Dieu va nous aider. Amen. Amen. Seigneur, nous te remercions pour ces finances. Bénis chacun d'entre nous. Bénis nos frères et sœurs. Bénis chacun qui dort. Bénis celui qui n'a pas eu aujourd'hui. Nous te remercions que tu nous bénis dans un bon endroit. Nous pouvons avoir de quoi manger et se partager. Nous te remercions. Nous voulons, Seigneur, participer dans notre maison, dans notre famille, dans notre bonne famille. Merci, Seigneur. Bénis chacun, chaque frère et soeur. Bénis tout le monde. Tu sais, chacun qui a besoin du travail de finance. Tu sais que quelqu'un qui n'en a pas, tu connais. Je te demande, Seigneur, remplis leurs besoins. Et par ta gloire et par richesse. Par ta richesse. Par ta richesse. Merci un grand Dieu. Au nom de Jésus-Christ. Acclamons le Seigneur. Amen. Lui toute la gloire. Nous invitons tous ceux qui ont eu leur anniversaire. Si vous avez eu l'anniversaire la semaine passée, nous vous invitons. Il y a eu des gens qui ont eu leur anniversaire. Ceux qui ont l'anniversaire la semaine passée. Et toi aussi tu as eu ton anniversaire. Mettez-vous debout. Ждем рождения тебя, ждем рождения тебя, ждем рождения, ждем рождения, ждем рождения тебя. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Svetlana et Natacha. Joyeux anniversaire.
Et qu'est-ce que vous voulez avoir pour votre anniversaire? Zria. Ah bon? Ah, lui, c'est pas mal. Ça va pro. Non, il y a un show box de la padarki kakota. Qu'est-ce que vous désirez que Dieu vous donne comme cadeau? Parce que vous avez 20 minutes. En ce moment, Dieu vous entend. Il va vous donner ce que vous voulez maintenant. Давай. Не сможешь? Чему? Здоровье. La santé. И благополучие. Чтобы он пришел как можно быстрее. Пришел. А я хочу, чтобы он не пришел пока сейчас. Je veux pas que Dieu vienne maintenant. Слава Богу. Gloire à Dieu. Господь, мы молимся за них. Seigneur, nous prions pour eux. Благослови, Господь, Светлана. Bénis Svetlana. Благослови, Господь, Наташа. Bénis Natacha. Наши сестры, Господь. Nos sœurs. Господь, я знаю, что Ты знаешь каждый из них. Seigneur, je sais que tu connais chacun d'entre eux. Прошу Твое благословение на них. Je te demande la bénédiction pour eux. Руки Твои на них. Que ta main soit sur eux. Господь, Ты знаешь их нужды. Tu connais leurs besoins. То, что они сказали в их сердце. Ce qu'ils ont dit dans leur cœur. Исцеление. Familial. Твое исцеление. La guérison. La santé. Господь, защиты, Господь. La protection. Чтобы Ты пришел к ним. Que les gens viennent à eux. Ты пришел быстрее, Господь. Et que les gens. Господь, я прошу Твое благословение. Je demande ta bénédiction pour eux. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ça c'est pour vous. Acclamons pour le Seigneur. Спасибо большое, пусть Бог благословит вас. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Аллилуйя! Alléluia. Ну что, Бог великий. Dieu est grand. Господь, благослови наш дом. Seigneur, tu благослови нашу семью. Bénis notre famille. Благослови наш транспорт. Bénis notre transport. Благослови эту пищу, которую мы будем принимать сейчас. Благослови всем во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen.